Рекламой можно заразиться. В Челябинске стартовал первый областной конкурс вирусных видеороликов Golden Films. Смешные, а порой драматические сценки заставляют запомнить рекламу надолго. Чем отличаются работы от того, что обычно показывают по телевизору, увидели наши корреспонденты. Организаторы конкурса называют свою рекламу не иначе как вирусной. Нет, она не зловредная, а просто очень интересная, поэтому оторваться от нее невозможно. И распространяется по принципу увидел сам, перешли по электронной почте другу. Этот материал захотелось бы передать другу, то есть вирусная волна. То есть любой сюжет он должен запустить именно поток эмоций, и люди должны передавать как бы из рук в руки. Оказалось, что в Челябинской области и у крупных компаний, и у свободных художников множество нестандартных идей, не только коммерческих, но и социальных. Например, студенты Уралгувка зацепили всех темой суицида. Когда актриса стояла на краю моста, прохожие верили и просили одуматься. В процессе съемки останавливалось много машин, спрашивали, что случилось, девушка может вас спасти. Вот. А потом... Э к ней приходит озарение, то, что жизнь прекрасна, у нее из уха вылазит бумага, где написано глупости, и в конце слоган «выкинь глупости из головы». Заявки на участие принимаются до 15 октября. Работы выставят на сайте статус International и 1 oblru Победителя выявят по числу кликов. Главный приз – 200 тысяч рублей. День катания всей творческой группы в Солнечной долине и бесплатная трансляция ролика на ОТВ. Наш замечательный генеральный информационный, информационный партнер предоставил возможность победителю протранслировать ролик у себя на канале, в замечательном канале ОТВ. Алла Бредихина, Игорь Галактионов, Антон Захаревич, ОТВ.